У нас был звонок, звонил парень э, военнослужащий на, с нуля и говорил о том, что он сейчас хочет покончить жизнь самоубийством. А как помочь? Начали отвечать наши диспетчера, что подождите, дайте ваш номер телефона. Я связалась тут же со всеми службами, которые у нас этим занимаются. И можно поставить, знаете, вот такой просто этому парню уже э, памятник, да? но и мы будучи, находясь в Одессе, вот мы не зря называемся неотложной помощью. Потом он перезванивал и, конечно, был э, благодарен. Когда бригада выезжает на вызов, она не знает, куда она попадет. Если у нас какой-то там вызов, что мы предполагаем, что там могут быть преступники, какое-то насилие, то перед тем, как это поехать, мы сообщаем полиции, и полиция едет до первой, либо вместе с нами. В случае, когда приехала фельдшер на выезд, молодая, человек достал гранату, сказал, вы сделаете то, что я считаю нужным моей маме, либо я ее взорву. Хорошо, что это фельдшер, она с большим опытом работы в экстренной службе, плюс она еще имеет образование психолога второе, и она красиво эту ситуацию, скажем так, вышла с нее. Фамилиями по батьковой форум с 8 и до 8 утра с 20 лет в медицине, можем так сказать. Если какие-то сложные вопросы, переключаем на врачей. Минуточку, минуточку. Вот у нас в данном Что случае сидит Тут? Николай Александрович. диспетчерской не положено находиться лишним людям, потому что мешает диспетчеру принимать вызова. И к еще был выклик. Ой, лучше вам не знать. Ну что, пьяницу побили. И он кричит, что возьми и привезите меня в больницу. Он не может ходить, потому что он вчера выпил лишнего. Я ему объяснил, что, извините, мы на такие не выезжаем, что вас побили. Если вас побили, ну, травма, если это вот, это выезжает 103 экстренка. Но экстренка ему отказала, потому что побили его вчера. И побили или не побили, никто же не знает. Добрый день, что у вас случилось? Работаем мы круглосуточно. Нам звонят даже с других городов. Мы даем консультации людям, те, которые, к сожалению, не могут получить медицинскую помощь. 0850 1550 И наш колл-центр работает в прямой коммуникации с колл-центром 103. Сейчас в диспетчерскую у нас поступил вызов. Э, Вильямса 59, у женщины гипертонический криз. Поэтому бригада сейчас быстро собирается, и мы выезжаем на этот выезд, чтобы оказать неотложную помощь. В Граде уже я просил рик. Для меня работа – это это все. Хочу помогать людям. Как говорится, дают адрес, куда надо ехать, значит, без вопросов бригада садится и едем на вызов, если это необходимо, и все. Сейчас вы видите социальный транспорт, это единственная машина на данный момент в городе, да и вообще в Украине. Для инвалидов перевозка самая пандус для колясочников, который открывается, опускается вниз и коляска может заехать в машину. Это наш ликар интерн да, он работает у нас почти что год и проходит интернатуру. Это наше будущее, скажем так. То есть вы видите, что ликар интерн он выбрал именно специализацию медицины на неоткладных станах и выбрал именно нашу организацию. И мы от него учимся, и он учится у нас. И идут вообще в медицину люди, те, которые уверены в знаниях, как правило, это высокого IQ, и люди, те, которые четко понимают, что им предстоит по жизни. У нас шесть выездных бригад и одна социальная бригада. 15 марта наши бригады все в полном составе выехали и отреагировали как экстренная помощь. Участвовали в реанимационных мероприятиях, госпитализировали. За 10 минут мы прибыли на место назначения. У нас есть свои, так сказать, отработанные моменты, когда мы понимаем друг друга вот с полувзгляда, с полуслова. А в таких ситуациях не должно быть лишних слов. Когда какие-то массовые такие случаются, прилеты, взрывы, э очень мало времени на принятие решений. Всегда есть какой-то моральный фактор человеческий. А в таких ситуациях всегда еще хаос пострадавшие которые требуют особого внимания это красная зона которым людям которым необходимо оказать помощь немедленно то есть в пределах от нескольких минут до часа вторая категория пострадавших это так называемая категория желтая это те пострадавшие которые требуют экстренной медицинской помощи но скажем так с некоторой отстрочкой. То есть мы можем уделить больше времени красной категории, эти люди могут подождать, то есть там в пределах 4-6 часов, но хотя помощь мы какую-то минимальную тоже им оказываем. К зеленой категории относятся пострадавшие, которые в принципе без нашей помощи могут обойтись. И самая тяжелая категория это категория черных пострадавших. Это те пострадавшие, которые, к сожалению, что бы мы ни делали, но навряд ли мы сможем им помочь. Одного черного, которому, скорее всего, придется проводить... Реанимацию надо как минимум трех людей. И если забрать этих трех людей от троих красных, эти красные через там 15 минут перейдут тоже в черную категорию и, к сожалению, погибнут. Поэтому, как не цинично, не прискорно, но может такое случиться, что в черную попадет беременная женщина. И надо понимать, что будет три там пожилых даже человека, которые будут в красной зоне, и надо будет прийти к ним. Потому что будем спасать женщину беременную, погибнут трое из красной зоны, скажем так. Это сложно. Потом это может сниться. От того, как ты реагируешь, зависит очень многое. Когда ты говоришь, сыночек, вот все будет хорошо. Он тебе верит. И он видит, как ты работаешь профессионально. И вот один из солдатиков, я так их всегда называю, вот он сказал мне «мама». Вот было самое, наверное, ну не знаю,